Привет, меня зовут Сережа. У нас есть домик в деревне. Деревня стоит на пригорке на берегу Волги. Волга – одна из красивейших рек в мире. И почувствуйте ее величие. Природа здесь разнообразна и уникальна. Мы приезжаем сюда на выходные, ловим рыбу, отдыхаем и гуляем с собакой. Здесь так легко дышится, как будто в сказке. Мою собаку зовут Майя, она очень непослушная. Ловит мышей и постоянно куда-то убегает. Хаски очень любят снежную погоду. Хорошо иметь домик в деревне.